Привет, я Саша Капуста, это канал Твой шрифтовый фетиш, серии видео по созданию вариативного шрифта FontLab. В этом уроке мы с вами поговорим про оси вариативности, которые отвечают у нас за ширину глифов. Пришло время разнообразить нашу журнальную рубленную и сделать узкие начертания. До этого у нас была разница только в насыщенности, но ширина была одинаковая. А теперь можно сделать конденсат-версию, которая будет узкая, и таким образом у нас будут 4 разных мастера, благодаря которым можно сделать прям очень необычный рисунок. Но журнальная рубленная не существует в узком варианте, во всяком случае, нигде в каталогах вы ее не встретите, поэтому за образец мы возьмем с вами шрифт Futura. У меня есть каталог Linotype 1989 года, в котором представлены образцы узкого легкого начертания и узкого широкого начертания. Вот это Futura Light Condensed и Futura Bold Condensed. Мы их будем использовать в качестве образца, чтобы понимать, как примерно должна выглядеть журнальная рубленная с корректировкой на то, что у нас некоторые символы отличаются по внешнему виду. Ну, то есть, например, там J и Q у нас не совсем такая, S у нас не такая будет. Вот Z и вот это вот все у нас будет больше похоже на журнальную рубленную, но нас интересует здесь пропорции, именно ширина вот этих элементов, чтобы было с чем сравнивать. Давайте создадим копию проекта, в которой мы начнем делать изменения. Жму Ctrl-O, чтобы открыть папку, где у меня хранится проект. Вот это вот все лишнее нам не нужно, я это удаляю. Дублирую проект и пишу здесь конденсат, чтобы было понятно, что здесь я добавил эту, скажем так, ось. Вот. Для этого нам нужно сделать отдельные слои, в которых у нас будет находиться узкое начертание. Мы уже с вами делали дубликат этого легкого начертания, поэтому по такому же принципу мы сейчас с вами сделаем копию этих двух начертаний, легкого и жирного, в узком варианте. Для этого мы заходим в Font-Info. Можно нажать вот сюда, можно нажать Ctrl-Alt-F, можно файл Font-Info. Выбираем одно из двух вот этих начертаний, жмем плюсик, и здесь нам нужно сдублировать слой таким образом, чтобы у нас все наши формулы, все наши какие-то там фильтры и прочие всякие штуки продублировались в новом слое. Поэтому я выбираю первый пункт. Вот, и здесь он мне предлагает что сделать? Дать название. Можем сразу написать здесь Condensed Bold. Жму ОК. Смотрим его характеристики. У нас сразу здесь подтянулась его ширина. То есть, если бы вы задали какое-то обычное название, то есть просто какой-нибудь там Cont Bold, то, скорее всего, он бы, наверное, не смог его понять и назначить ему нужные цифры. Но здесь у нас все устраивает, поэтому вот это вот все мы обновим сейчас. Применю. Он меня спрашивает, нужно ли округлить. Я округляю, потому что, видимо, у меня там есть какой-то элемент, который не совсем корректно отображается. Округляю. Хотя здесь у меня, в принципе, округление включено, но по умолчанию должно быть. Но почему-то нет. Ну, не страшно. Выбираю Light. Точно так же его дублирую. И здесь пишу вручную Condensed Light. Жму ОК, проверяем, вот у меня Light. А вот он как раз таки у меня не подтянул сюда правильное название, поэтому, точнее правильную ширину, поэтому я его выбираю и жму вот сюда, чтобы он мне обновил эти положения. Жму Apply, жму ОК, все, у меня теперь появилось нужное количество слоев. 4 разных мастера, один для нормального начертания, другой для узкого начертания. В дополнение к уроку я бы хотел обратить внимание на ошибку, которую я сделал, когда создавал узкое начертание. Когда я набирал название узкого жирного начертания, я начал писать Cont, и он мне подтянул правильное название, поэтому, когда я создал такое узкое начертание, он туда и подтянул все параметры, все значения оси и так далее. Но когда я писал название узкой версии легкого начертания, я его написал вручную и допустил там ошибку, написав букву C вместо S, поэтому он мне и не подтянул все значения. Поэтому мы сейчас заходим в Font-Info и здесь переименуем название, чтобы у нас не было ошибок. И вот тут все у нас, по идее, должно сработать. Так, здесь мы ничего не меняем, потому что в целом все правильно. В инстансах
тоже все вроде как у нас правильно. Вот, в общем, когда вы пишете вручную название, отличающееся от стандартных, FontLab не знает, что именно вы хотите сделать, поэтому просто он дублирует значения, которые были до этого. А когда вы выбираете, как, например, я вот сейчас если нажму, и вот здесь напишу, например, ультра, он мне автоматически позволяет подтянуть название. Дальше я вставлю пробел, пишу light, и он создаст характеристиками нужными мастер, который будет соответствовать такому названию. В общем, небольшое такое уточнение. Давайте сохраним проект на всякий случай, если вдруг вылетит программа, и нажмем также Ctrl-Alt-F, чтобы попасть в Font-Info. И теперь перейдем во вкладку оси и увидим, что у нас, когда мы создали Condensed Bolt, и когда он автоматически подтянул все значения, он создал соответствующую ось ширины, которая у нас идет от Condensed до Normal. И здесь автоматически он выставил сразу значение для юзера. Вот. В целом все хорошо, но мне бы хотелось, чтобы у меня было еще промежуточное значение между вот этими двумя. То есть по аналогии с тем, что у меня здесь, я бы хотел, чтобы у меня было где-то примерно на 87 промежуточное значение, которое позволило бы мне сделать такое нечто среднее по ширине. Поэтому, чтобы его не рисовать вручную, я могу его интерполировать, потому что мы изменим вот эти мастера, и все будет автоматически происходить. Но чтобы вручную это не придумывать, не писать, я просто выберу заново вот здесь в пункт оси ширина, и он мне автоматически добавит все возможные такие самые популярные начертания, которые в принципе могут быть. Вот. Мы потом это все отредактируем, пока мы это просто применим, и нам этого в принципе пока достаточно. Теперь, если мы посмотрим на нашу панель вариативности, здесь у нас, правда, слайдеры только представлены, но если мы переключим на карту вариативности, мы увидим, что у нас здесь есть легкое начертание, есть начертание жирное обычное и жирное узкое, но нету Condensed Light. Почему это произошло? Потому что, как я говорил, иногда бывает подтягивается не совсем корректно мастера, поэтому нам нужно зайти в панель Masters, и мы увидим, что когда мы выставили значение в болде Condensed Bolt, он автоматически у меня подтянул стандартные значения болда, это 700, и Condensed, то есть 75. И поэтому вот здесь у нас во вкладке Names все как надо стоит в Condensed Bolt. Но несмотря на то, что мы создали Light и здесь тоже выбрали значение Condensed, которое у нас равняется 75 на оси ширины, он автоматически это не обновил в самом мастере. Поэтому мы вот здесь с вами видим значение 100. То есть как бы оно вроде как бы Condensed, но вроде как бы находится на том же самом месте, где и находится точно такой же Light. Поэтому что нам нужно сделать? Нам нужно его обновить вручную, прям прописать. Поэтому я вот здесь выбираю во вкладке Condensed, у меня здесь обновились цифры, то есть вручную писать ничего не нужно, жму Apply, и вот теперь мы видим, что здесь у нас появился 4-й мастер, которого до этого не было видно. Поэтому иногда, если у вас что-то там идет не так, как нужно, вы вот тут проверяете, что вообще у вас происходит. Вот. И что еще меня смущает? Меня смущает, что мы создали 4 мастера, и вот здесь вроде как бы они есть, но они занимают слишком мало места. Не очень удобно с этим работать. Это происходит потому, что у нас не ограничен диапазон графика осей. Мы если посмотрим сюда, по ширине у нас они по насыщенности от 300 до 700 по краю графика идут, а по вертикали они занимают очень мало места. Поэтому мне нужно вот здесь значение 50 на 200 ограничить значением, как и здесь, 75 на 100. Поэтому что я делаю? Я выставляю вот здесь, точнее нет, вот тут я выставляю 75, здесь пишу 100, жму ОК, сохраняю, проверяю. Все, вот оно у меня здесь есть. Ниже он не опускается, потому что я его ограничил. Этот выше тоже не поднимается, потому что я его ограничил. Жму ОК, все, меня устраивает, жму Apply. Если мы сейчас сюда посмотрим, когда я нажму Apply, то мы увидим, как у нас они разбежались. Теперь у нас по-нормальному можно пользоваться этим графиком вариативности. Не графиком, точнее, а картой вариативности. Но еще мне не очень нравится, что порядок вот здесь у меня избился, мне это неудобно, я предпочитаю более легкие, более узкие начертания наверху держать, более широкие и более толстые начертания внизу, поэтому я просто вручную могу вот так попереключать положение, либо так вот
вот так сделаем. Вот так я сделал, меня устраивает. Жму Apply, здесь все поменялось, здесь все поменялось. Еще раз Apply. На всякий случай сохраняемся. Меня все здесь устраивает. Теперь перейдем на вкладку Instance и посмотрим, что нас там ждет. Здесь по умолчанию у нас старые инстансы добавлены, которые мы когда-то делали еще, когда у нас было всего 2 мастера. Но теперь у нас мастеров больше, вариантов интерполяции между ними еще больше. Мы можем это дело также добавить из нескольких разных пунктов, из графика, из мастеров, но нас интересует из графика. Добавляя из графика, у меня добавилось огромное количество мастеров. Вот. В целом, ввиду того, что мы пока еще не рисовали узкие варианты этого начертания, у нас все эти пунктики выглядят одинаково. Но на что здесь я бы обратил внимание? Мне не нравится порядок. А порядок здесь у нас отличается. Поэтому я вот здесь переключусь, чтобы теперь у меня все позиции шли по, скажем так, каждая ширина с каждым шагом увеличивалась по насыщенности. Вот, кстати, у нас нету... На что мы еще можем посмотреть? Вот, у нас здесь есть значение 200, значение 150, значение 50, хотя мы с вами на графике вариативности ограничили эти значения. У нас как бы не существует ширины 200 или ширины 50. У нас максимум 75, минимум точнее 75 и максимум 100. Почему это происходит? Потому что у нас вот здесь они прописаны. Поэтому для того, чтобы у нас все было окей, нам нужно их просто-напросто убрать. Я убираю то, чего не существует, вот здесь и вот здесь. По факту у меня получается только 3 варианта ширины. Узкая, нормальная и между ними такая полуузкая, назовем так. Жму Apply, перехожу на Instance и теперь снова из графика осей добавляю, у меня становится их гораздо меньше. Заново могу вот это дело обновить, чтобы у меня сначала шли узкие, потом среднеузкие и потом обычные. Жму Apply, жму ОК и в принципе можно продолжать работать. Для того, чтобы каждый раз вручную не переключать положение, направление этих инстансов, я обычно делаю так. Я сами оси меняю местами, то есть делаю порядок иной. И теперь, даже если я сейчас все удалю, то есть я сначала сделал, что у меня идет ширина, а потом только идут позиции веса. Поэтому если я сейчас нажму в инстансах из осей добавить, то он мне сразу сделает так, что сначала у меня идет самая узкая версия всей ее насыщенности, потом средняя узкая всей ее насыщенности и самая толстая. То есть мне не нужно каждый раз вот здесь что-то переключать, хотя я могу здесь это все настраивать, и оно так сохранится. Но это не очень удобно, поэтому я предпочитаю, чтобы у меня автоматически все добавлялось как нужно, а для этого нужно просто поменять порядок вот этих позиций. Поэтому, когда у вас там будет несколько вот таких осей, меняя порядок их между собой, вы будете вот здесь получать разные результаты. Я сейчас нажму, видите, вот тут уже, когда 4 у нас оси, достаточно легко запутаться, где что, за что отвечает, какую из них нужно подвинуть там и так далее. Поэтому я это все вот здесь сразу обозначу для себя в нужном порядке, и все будет окей. Но это мне не нужно, поэтому я это удаляю. Наклон мне тоже не нужен. Это все оставляю как есть и добавляю из осей. Жму Apply. Все, сохраняем на всякий случай наш проект. Вот я открыл Shift Zasker, жму Ctrl-Alt-F. И вот здесь мы видим увеличение насыщенности. Это я вам уже тоже, наверное, показывал. Здесь у меня начертаний побольше, здесь у меня и ширин побольше. Вот. Но тем не менее, очень хорошо видно, что если бы оно было вот так, это не очень красиво, не очень удобно для просто того, чтобы видеть, как это здесь происходит. Вот так тоже мне не очень нравится. Мне нравится вот такой порядок. И делается это все из непосредственно осей вот здесь. Если я поменяю их местами, по умолчанию он у меня будет добавлять их вот в таком порядке. Опять же, я могу это все поменять, но это нужно прямо что-то тут поклацать, найти подходящий вариант. Вот так, все запутался, здесь, короче, неудобно, поэтому, опять же, самый удобный вариант просто здесь задать порядок, и все будет окей. Жму из осей, и все нормально, как видите, у меня располагается. Потом мы в будущем будем редактировать названия вот этих начертаний, чтобы они грамотно выглядели в итоговом статичном начертании. Но пока, в принципе, что нам нужно понять? В этом видео мы с вами добавили, подготовили рабочие мастера, над которыми мы сейчас будем уже производить различные манипуляции
Вот, поэтому в целом образец у нас есть. Вот у нас раз образец и два. И наша задача будет повторить то, что мы здесь видим, на основе тех контуров, которые у нас уже с вами есть. Если по ходу этого урока у вас возникли вопросы, то задавайте их в комментариях на русском или английском языках. Этот курс залит сразу на несколько видеоплатформ, а значит я могу их не увидеть. Поэтому подписывайтесь на канал в Телеграме и задавайте вопросы в чате «Делаем буквы». Все дополнительные материалы будут выложены на сайте «Твой шрифтовой фетиш». Там же вы сможете найти шрифты Rayer и Zasker, которые я упоминал в курсе. А еще делайте скриншоты вашего шрифта, хвастайтесь в соцсетях и отмечайте «Твой шрифтовой фетиш» в публикациях с этим хэштегом. Мне и вашим шрифтовым коллегам будет интересно посмотреть на ваши успехи в ходе этого курса. Если видео оказалось для вас полезным, подписывайтесь на канал, ставьте лайк и увидимся в следующих уроках.